Алло. Да, привет. Да, Максим, нельзя. Это, что там у тебя? А? Нормально щелкать перестала? Что не слышу? Тебя плохо слышно. Щелкать перестала? Чего? Щелкать. Ничего не щелкает, блядь, ничего не спереди, вообще охуительно. Просто бомба, Максим, блядь, вообще супер. Не, ну я тебя про трос спрашиваю. А, трос, ну я про него и говорю, про перед и про зад говорю, бля, охуенно вообще. Ну тебе, Серег, послал фотографию там, как развалился этот трос? Да, послал. Ну пиздец, вообще, с ума сойти. Вот, так что все, большое спасибо, парни. Скоро до ТО. Давай, у тебя видео старые остались, где он щелкал у тебя? Да. А перешли, пожалуйста, мне еще раз. Ну я там матом чуть-чуть, поэтому... Это нормальный процесс. Ну Давай. понял, все, давайте перейдем. Давай. Ага.